Здравствуйте, меня зовут Анастасия. Очень рада вас видеть на своем канале. Сегодня я хочу вам рассказать о немаловажной теме, о детской мастурбации. Детская мастурбация – это когда маленькие детки до 8 лет начинают трогать свою пипку, играться с ней и все такое. Вспомним нашего любимого дедушку Фрейда, Зигмунда Фрейда, который выделяет 3 этапа развития. Первый этап от 0 до 1,5 года – это оральный этап, когда малыш познает свой мир через ротик, когда он все тянет в рот. Второй этап – это от 1,5 года до 3,5 плюс-минус 4. Анальный этап – это когда малыш начинает приучаться к горшку, начинает контролировать свой туалет. Если вам интересна эта тема горшка, как правильно приучить, без насилия, без травм, я в описании под видео вам оставлю ссылочку, заходите, смотрите. И выделяет также третий этап. Третий этап – это фаллический, от 3,5 лет до плюс-минус 8. Это то время, когда малыш начинает познавать свое тело. Дети до 4,5 лет, в принципе, не совсем понимают, можно сказать, даже не понимают, что такое мальчик, что такое девочка, не делают половых различий. Поэтому, если мальчик купается с мамой в душе до 4,5 лет, до 4, можно допускается даже до 5, в этом нет ничего зазорного, ничего стыдного, это вполне нормально. Также касается и душа, принятия душа девочки с папой. Если в 4 года девочка принимает душ с папой, здесь тоже нет ничего зазорного. Девочка даже может потрогать папину пипку и сказать: ой, папа, а что это у тебя такое? А почему у тебя такое, а у меня такое? Это будет вполне нормально. Деток с 5 лет нужно приучать к самостоятельному принятию душа, к самостоятельному подмыванию, потому что в этом возрасте нужно их приучать к тому, что их половые органы, как у мальчиков, как мальчикам, так и девочкам, нужно объяснять, особенно девочкам, что их половые органы – это что-то особенное, что это место нужно беречь, за этим местом нужно ухаживать, что это место нельзя ни в коем случае никому показывать, а уж тем более никому трогать, даже маме. Мама тоже уже не должна принимать участие в подмывании и в купании ребенка. Можно где-то помочь, но желательно, чтобы он это уже делал сам. В Турции с этим вопросом очень, кстати, интересно. И в начальных школах до 4 класса раздают брошюрки как детям, так и родителям, в которых написано примерно то же самое, что я вам сейчас рассказала. О подмывании, о особенном месте, что нельзя никому показывать, что особенно нельзя трогать, чтобы предотвратить какие-либо случаи с педофилами. Также после 5 лет нежелательно купаться маме с дочкой, а папе с сыном, чтобы не было каких-либо комплексов, таких, что типа: мама, вот у тебя такие титьки большие, а у меня до сих пор не вырастают, или мальчик с папой, что: папа, вот у тебя пипка такая большая, у меня совсем маленькая, чтобы не возникало у деток никаких комплексов. Также примерно в этом возрасте, в 5-летнем возрасте, появляется ревность дочки к папе, а сына к маме. Это тоже вполне нормально. Главное в этом возрасте объяснить, что, допустим, дочка может сказать: папа, я хочу за тебя замуж, давай на мне женись. А папа, конечно, должен позитивно реагировать на это, уж ни в коем случае не ругать, не попрекать, а объяснить, что: я тебя очень люблю, ты мне очень дорога, но я не могу на тебе жениться, потому что я уже женился на твоей маме. Определить роль мамы отдельно, дочки отдельно. Также и с мальчиком может быть то же самое, что мальчик захочет тоже жениться на маме.
Детки в 5 плюс-минус 8 лет начинают познавать свои половые органы. И если вы увидите, или даже, не дай бог, застанете, при том, что ваш ребенок теребит свою пипку, или девочка занимается этим, вы ни в коем случае не должны как-то негативно реагировать или как-то злиться на него. Ой, что ты делаешь, так нельзя делать, да как тебе не стыдно. А вы должны сделать вид, как будто вы не заметили, либо закрыть дверь и сделать вид, что вы ничего не видели. В общем, отреагировать на это очень спокойно. Если злиться и как-то ругать ребенка, как-то постыжать его, они это лучше делают сейчас, чем в позднем возрасте, после 17 лет. И будут всякого рода комплексы в сексе, могут развиться всякие неврозы. А также на улице может, обычно часто это случается с мальчиками, может теребить свою пипку, постоянно ее трогать, постоянно ее тянуть. Вы также не должны его ругать, говорить: ой, как тебе не стыдно, ты чего трогаешь, вон на тебя все мальчики смотрят, на тебя девочки смотрят, ой-ой-ой, и все такое. Этим, конечно, тоже заниматься нельзя. Либо в этот же момент, когда он это делает, на ушко потихонечку отведите, спросите, что его сейчас беспокоит, почему он сейчас нервничает. Пока малыш маленький, грудничок, либо до 2 лет, он центр снятия стресса у него является титька. Что не стресс, что не нервы, он сразу бежит к маме, сразу за сиську пососал и успокоился. А уже постарше возраст, когда уже титьки нету, малыш на центр удовольствия, успокоения переходит на свои половые органы, начинает теребить свою пипку. И поэтому мальчика нельзя ни в коем случае ругать, особенно на улице, а уже прийти домой и разобраться, почему он это делает. Может быть, у вас в семье какие-то конфликты происходят, может быть, папа у вас жестковатый, с мальчиком очень так вот, бывают такие папы строгие. Нужно с этим разобраться. Ну, если, конечно, вы замечаете, что какие-то отклонения появляются, что это слишком уже как-то навязчиво, нужно обратиться, конечно, к детскому психологу, чтобы исключить всякие травмы, всякие будущие сильные неврозы. Если вам было интересно и полезно это видео, обязательно подпишитесь на канал. Для поддержки канала делитесь моими видео и обязательно поставьте лайк.